Всем привет, с вами канал и сегодня я расскажу историю про Twilight Спаркл Конечно, покажу, но я сняла серию и забыла сказать не Следует а нам что-то сделать? Я скажу на словах. Twilight Спаркл пошла в школу и вернулась. И у них осенний бал. Мама Twilight Спаркл начала гладить ее, ее платья и раздевалась и одевалась давайте же посмотрим вот я и разделась теперь надо одеться не одеться, но Ах, да. би, би ой, уже утро? что? да, уже утро, солнышко боже мой окей уже пора одеваться Одеваем на штуфли. Одеваем, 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 одеваем. Одеваем! все, я готова. Молодец. Продолжение следует.